за год рост может быть и 65%. Находите дома-бриллианты. Цены тогда были чуть ниже, чем сейчас. Удаленность от метро. Первая инвестиция, они не знают, с чего начинать, как выбирать. Цена метра $300 в Дубае. Паника отменяется. Дим, расскажи, пожалуйста, как ты пришел вообще к такой идее инвестировать именно в недвижимость? С чего ты начинал? Ну, мой бэкграунд я уже тебе рассказывал. Опыт работы в строительной компании, в известной строительной компании. И там было очень интересно. С чего я начинал? Первый кейс и первая моя квартира, это был 2002 год. Мне 21 год, я уже несколько лет активно работаю, я знаю итальянский язык, и я учился на юриспруденции в КНЕО, и моя преподаватель по итальянскому языку пригласила меня к ней на работу. Приезжали американцы, англичане, итальянцы, я был их доверенным лицом, переводчиком, я очень много путешествовал по Украине, и в те года у меня получилось достаточно быстро и неплохо зарабатывать. Плюс я одолжил денег у родителей, порядка 55% я посчитал тогда. И моя первая квартира это вторичка, не первичка. Цены тогда были чуть ниже, чем сейчас. То есть, я инвестировал, получается, купил квартиру на проспекте Победы, дом возле универмага Украина. То есть этот же район, по сути, где мы сейчас и живем. Вот, это первая квартира. Ну вот с этого все и началось. Но изначально я ее покупал для себя. Потом мне не очень понравилось там жить, и там какой-то период я жил, потом я не жил, потом я сдавал. Но это было не системно, это как вот такая была моя первая ласточка. Это первый опыт. А ты сейчас упоминал про компанию UDP, да, в которой ты работал. Расскажи про свой опыт работы с застройщиком и какую должность ты занимал там. Я занимал должность директора по продажам жилого комплекса Riverstone. Если знаешь, это на Осокорках. Первый комплекс бизнес-класса на Осокорках. Это был потрясающий челлендж, потому что я пришел в недвижимость на топовую позицию, не работая раньше в недвижимости. То есть так сложились, так небеса стали. Я оказался на этой должности. Мне было неимоверно интересно получить шикарный опыт с топовой украинской компанией-девелопером. И я начинал именно вот в UDP, возглавил отдел продаж. Компания-застройщик наняла американских консультантов. Было неимоверное погружение в процессы стройки. Мы ходили там по времени, по таймингу. Каждый кирпичик, сколько времени на одну стенку, на этаж. Это был очень крутой опыт. И, наверное, вот в те года я глубже начал копать и понимать, насколько недвижимость интересный процесс с точки зрения среднесрочной и долгосрочной перспективы. Хотя сейчас вот мои мысли и мои идеи там, и консалтинг, который получают мои друзья, это больше краткосрочные инвестиции в недвижимость, на которых можно неплохо зарабатывать. Некоторые зрители у нас, возможно, хотят инвестировать, да, но никогда этим раньше не занимались. Какие ты можешь дать советы, вот азы именно? Может, там такой топ-3 советов, с чего начинать? Хорошо, это классный вопрос. У меня вообще есть классификация «Находите дома-бриллианты». Покупать нужно, инвестировать в ту недвижимость, где ты потенциально сам бы хотел жить. То есть, если ты смотришь дом там на фундаменте, и ты понимаешь, место хорошее, район хороший, удаленность от метро, там квартира с хорошим видом, не шумная, да, и ты понимаешь, да, возможно, либо я, либо там мои дети тут бы могли жить. Вот это, наверное, самый важный критерий. Второй важный критерий – это смотреть репутацию застройщика. Походить, посмотреть объекты, что они уже сдали в эксплуатацию. Посоветоваться с жильцами, задать им вопросы. Третий момент – смотреть на репутацию первого лица компании. Насколько человек публичный, насколько он держит слово,
насколько он вообще является брендом и авторитетом в своем сегменте, в этой отрасли. Вот это топ-3 совета, наверное. У меня их очень много, у меня классификация есть моя, но не буду раскрывать все тайны. У меня есть лекция, которая называется «Инвестиции в недвижимость. Возможность или мыльный пузырь». Вот, расскажу потом, как получилось так, что я начал читать лекции. Или могу уже рассказать? Да, можно, в принципе, если уже плавно перетекает именно в лекции. Можешь сказать, да. Значит, когда я устроил новоселье, пригласил моих друзей сюда, здесь было порядка там 18-20 человек, и один из моих друзей, он успешный ивентер, Сергей Родинов, ивент-агентство Rockets, они очень большие молодцы, Сережа, респект. Он такой смотрит, походил у меня тут, посмотрел, говорит: Димон, блин, какая классная у тебя квартира. Я там тоже такую бы хотел купить, ты красавелла вообще, такое вообще окна там панорамные. Я говорю: да, Сережа, ну спасибо, мне приятно, что тебе нравится. Он говорит: слушай, а как ты ее купил? То есть это ж там дорого, наверное, там да-да-да. Я говорю: ну смотри, там в таком-то году у меня был участок. Я его купил за столько-то, продал за столько-то. Потом там на эти деньги я купил квартиру. Купил на рассрочке там, вложил дополнительно на протяжении года, беспроцентная рассрочка. Это, кстати, мой первый 2014 год. Я инвестировал ЖК Женева, Геос, и строительная компания Геос. У них дом в парке на бульваре Лепс. То есть я говорю: вот, ты же знаешь, вот я покупал ту квартиру. Он говорит: да, я думал, ты там будешь жить. Я говорю: я потом решил ее продать, она хорошо выросла, да. Ну и потом потихоньку там докинул еще, одолжил денег и купил здесь. И Сережа мне говорит: Дима, ты знаешь, мне кажется, людям будет интересно узнать о твоем опыте. И вот у него ивент-агентство, у него есть open space такой, Rockets Place, и они меня пригласили прочитать там лекцию. Пришло 40 человек. Людям реально интересно, вот пошаговые на первую встречу. Да. Причем пришли много менеджеров по продажам строительных компаний, пришли риэлторы, пришли люди, которые вот первая инвестиция, они не знают, с чего начинать, как выбирать. И я прочитал несколько лекций уже вот у Сережи в пространстве. Ну, отлично. И был уже некоторый успех. То есть люди действительно заинтересованы именно этой сферой. Квартиры покупаются не так часто. Ну, то есть квартира покупается, может быть, 2 раза на протяжении жизни, может быть, 3. И вот если машину ты сел, сразу поехал, да, ты видишь там все плюсы, минусы, то здесь выбор достаточно сложно сделать. И очень много, ну ты же сам знаешь, подводных камней. Как юридических, так и внешние факторы, которые могут повлиять на ту или иную инвестицию. Соответственно, вот так мой друг инициировал к моей публичности немножко, я начал говорить об этом. Инвестиция в недвижимость — это инвестиция не на неделю и не на месяц. То есть это минимум, вот мой совет, это не менее года. Да? Если условно сегодня доллар 27, а завтра будет 35, не дай бог, конечно, но такое возможно, да. Что делать, да, как реагировать? Вот эту квартиру, где мы сейчас, мы заходили на фундаменте, и курс был 14. То есть и курс начинал расти, да. Мы там меняли большую сумму в долларах, курс начинал расти, но я четко понимал, что правильный объект в правильном месте, он в любом случае будет хорошо стоить в долларе. Так что паника отменяется. Паника отменяется. Если вы выбрали правильный объект, они одинаковые коробочки, одинаковый жилой комплекс, где все никакое, да, эконом-формат, те инвестиции могут просесть. Уникальный дом, уникальное место, выбирайте дома-бриллианты. Ну, как бы я четко понимал, что этот дом, он в любом случае, цена метра будет только расти. Раз уже зашла речь именно о кейсах, можешь рассказать о собственных каких-то кейсах удачные? Вот я знаю, там пост был на Фейсбуке, да, был какой-то, по-моему, о ЖК. За 9 месяцев был там 50% рост. Это да, я сейчас долларах, расскажу. Да. Значит, это кейс,
который я посоветовал купить моему папе и параллельно нескольким моим друзьям. ЖК на Нивках называется Сан-Франциско. Вот. Я не знаю, это реклама или нет. Я не рекламирую вас, но кейс хороший. Значит, ЖК Сан-Франциско. Мы зашли на старте по цене 19 500 за метр квадратный. Там были риски изначально с документами небольшие, но я понимал репутацию застройщика, что они их вырулят. Они их достаточно быстро вырулили. Вот. И сейчас вот средняя стоимость однушек там 29. Мы зашли в октябре, 29 было в июле. Учитывая, что папа купил самую маленькую однушку 34 метра, причем в минимальной секции 9-этажной, которая сейчас недоступна для продаж, застройщик держит ее в самую последнюю очередь. Я подозреваю, что именно эта малютка-однушка, она вырастет еще. То есть за год рост может быть и 65%. Вот. То есть люди, которые думают, что недвижимость может вырасти на 10-15% годовых, они ошибаются. Если вот вы будете находить дома-бриллианты, понимать риски, все взвешивать, то можно получить хороший рост за год. То же самое, вот если мы уже говорим о таких кейсах, мы можем вот посмотреть на этот домик, да, Hoffman House, и конкретно вот квартира, в которой мы находимся. Да, на весь дом 25 этажей, квартир с такой крышей, с такими окнами, всего 18. Вопрос знатокам. Как вы думаете, насколько выросли такие квартиры от фундамента за 1 год? Ну вот, твои предположения. Насколько? Да. А какая была стартовая здесь? Застройщик Столица Групп, у них есть такая опция, они со старта при 100% оплате дают минус 10% скидку. То есть у меня мой знакомый инвестор конкретно в этом доме купил несколько квартир, тогда ему дали минус 15. То есть по сути он купил по $900, может чуть больше, там 920-930 долларов за метр на фундаменте. Я могу предположить минимум в 2 раза точно. Ну, чуть меньше, ну вот конкретно вот здесь 20 этаж, он продал через год за 1750. Ну, как раз таки. Ну, плюс-минус, да, практически, да, в 2 раза. То есть 100% на недвижимости в год. Как тебе результат? Правильный объект и правильная квартира в правильном объекте. Вот залог успеха. Я знаю, ты любишь путешествовать, да? И довольно часто. Откуда? Ты был в Дубае, да? Не так давно, да. Я летал на конгресс по недвижимости, который делал международная организация FIAPC International. Happy Cities назывался этот проект, очень интересно было. Вот вообще в целом сказать про недвижимость именно в Эмиратах. Там просто колоссальные деньги, так? И колоссальные какие-то сооружения, допустим, как Пальмовый остров, там искусственный архипелаг The World, там уже самая практически дорогая недвижимость. То есть у них насколько хорош развит рынок именно. Я расскажу. И как для инвестиций. Немножко вернусь в мою историю. Привет родителям, расскажу кейс, который вы не любите, если вы будете смотреть это видео. 2002 год, когда я покупал свою квартиру в Киеве, ну, я читал тогда, я помню, очень любил «Инвест-газету», 2001 или 2002 год, и как раз реклама «Недвижимость на Пальме». Цена метра $300 в Дубае, 2001 или 2002 год. Я пришел к родителям, говорю: ребята, смотрите, вот классный объект, смотрите, это вообще уникальный вообще город будет, целая Пальма, столько много будет домов. Говорю: вот смотрите, вот я бы хотел, вот у меня там, я собрал какие-то деньги, я бы хотел еще у вас одолжить.
Вони говорять, Діма, ти що, здурів взагалі? Куди ти лізеш? Де ти? Де Дубай? Для чого воно тобі потрібно? Купи собі квартиру тут і живи, радій, де, щоб ми були недалеко. Я говорю, вы не понимаете, это вообще потенциал, Дубаи растут. Ну, в общем, меня не поняли, а я бы уже был миллионером, да, потому что за те деньги, которые я купил здесь маленькую двушечку, я бы тогда мог купить в Дубаях 2 45-метровых студии, которые могли бы сдаваться успешно в аренду. За 10 лет они бы сделали там x10, наверное, и каждая бы выросла в цене. По Дубаям там есть несколько очень сейчас мощных, сильных игроков. Средняя цена входа в недвижимость в Дубаях, ну такая интересные проекты. Я не смотрю какой-то трешняк, вот то, что я анализировал, который там 3-й, 4-й район. То есть если мы смотрим центр или около центра, то там 200-250 тысяч это минимальный заход. Это 40-45 метров, и это на фундаменте. Там возможен рост порядка 20-25%, они больше не могут спрогнозировать. Я был первый раз в Дубаях, мы летали с известным украинским художником Степой Рябченко и моими друзьями в 2015 году. Я вернулся вот в мае 2018, то есть через 3 года очень все тоже поменялось. Много новых домов, новых объектов, но меня Дубай пугает. Пугает своим климатом. Я понимаю, что земля движется, температура увеличивается, и в Дубаях в период с мая по октябрь там просто невозможно находиться. То есть вот в мае было мега жарко. Я не понимаю, зачем люди там покупают недвижимость, если честно. Здесь более другие интересные варианты. Но она растет очень мощно, очень сильно. И внешние инвесторы покупают порядка 70% недвижимости в Дубаях. Там очень популярно сейчас там дома там, от Armani, от Cavalli, сразу с дизайном, с мебелью, вот такие под ключ. У них сейчас начал тоже очень развиваться хорошо проект коттеджные городки, вот мини-виллы. Вот этот сегмент у них сейчас активно развивается. И на конгрессе обсуждали проект тоже эконом-жилья в Дубаях, но хорошего качества в домах. То есть дома и квартиры в районе 50-60 тысяч долларов. Вот это тот сегмент, чего сейчас у них не хватает. Они понимают, что они хотят это делать. Вот. Ну я не знаю, чуть-чуть ты Дубай затронул, тут давай с Киевом разберемся.